В необъятных просторах Солнечной системы, в бескрайнем пространстве, где миллионы звезд, планет и спутников образуют сложную и загадочную картину космоса, возвышается гигант-газ Юпитер. Этот огромный, впечатляющий и таинственный мир, словно титаническая фигура, которая стоит на границе наших знаний и границ человеческих возможностей исследовать его внутренние тайны. Он кажется бесконечно большим, хаотичным в своих природных явлениях, порой бурным и разрушительным, но в то же время притягательным и захватывающим для ученых и исследователей со всего мира. Его облачные слои, штормы и магнитные поля создают уникальную в своем роде атмосферу, которая вызывает одновременно восхищение и желание понять, что скрывается внутри этого гиганта. На сегодняшний день в истории космической науки Юпитер был посещен 9 различными космическими аппаратами и зондами, каждый из которых расширял наши знания о его структуре, атмосфере, магнитных полях и внутреннем мире. И несмотря на все достижения, этот планетный гигант остается одним из самых загадочных и интригующих объектов в нашей Солнечной системе. И хотя аппарат Галилео, который был запущен в 1989 году, завершил свой путь трагической смертью, его вклад в изучение Юпитера невозможно переоценить. Он был первым в истории, кто проник внутрь атмосферы этого газового гиганта, и его миссия навсегда останется в анналах науки как пример мужества, инженерного мастерства и научной смелости. В этой статье мы подробно расскажем о том, как проходила эта миссия, что именно она обнаружила и что стало с этим маленьким, но очень важным зондом после его погружения в атмосферу Юпитера. Миссия Галилео, начавшаяся как продолжение великих исследований внешних планет, стала важнейшим этапом в истории космических исследований. После успеха миссий «Пионер» и Voyager, 2 легендарных автоматических зондов, отправленных в 70-х и 80-х годах прошлого века, чтобы изучать дальние планеты и их спутники, НАСА задумала следующую, более амбициозную и сложную программу. Ее целью было не просто пролететь мимо Юпитера или сфотографировать его, а войти в орбиту этого гиганта, изучить его изнутри и понять его структуру, атмосферу, магнитосферу и внутренние слои. Так появилась миссия Галилео. Эта миссия стала первой в истории, которая достигла таких целей, и она достигла множества важных научных прорывов и открытий, которые навсегда изменили наше представление о внешней планете. Например, Галилео стал первым космическим аппаратом, который успешно вышел на орбиту внешней планеты, что само по себе было техническим и научным подвигом. Он также стал первым, кто пролетел мимо и зафиксировал изображение астероида, наблюдал столкновение кометы с планетой, знаменитое столкновение кометы Шумейкер-Леви-9 с Юпитером в 1994 году, и первым, кто наблюдал за внутренней структурой газового гиганта. Но, пожалуй, самым важным достижением стала доставка в атмосферу Юпитера специального зонда, который смог погрузиться в его облака, что было совершенно новым и уникальным в своей сути. Создание Галилео – это был инженерный и научный вызов. Этот аппарат был не просто маленьким компактным устройством. Он представлял собой шедевр инженерного искусства, созданный для одной единственной, но очень важной задачи – выжить как можно дольше в экстремальных условиях, в которых ранее никто не исследовал. Внутри него находился чувствительный и сложный научный комплекс, состоящий из множества датчиков, измерительных приборов и систем связи, способных передавать ценные данные на Землю.
Его конструкция включала две основные части. Первую – модуль торможения, представлявший собой прочную оболочку, покрытую специальной теплоизоляцией и способную выдержать экстремальные температуры, сильные ударные волны и гиперзвуковые скорости входа в атмосферу. И вторую – десцентный модуль, который был сердцем зонда и отвечал за непосредственное изучение атмосферы. Этот модуль был наполнен множеством датчиков, научных инструментов и систем связи, а после прохождения наиболее опасных участков входа он отстыковывался и продолжал самостоятельную работу. Путешествие этого маленького зонда в сторону Юпитера началось еще в 1989 году, когда его запустили на борту космического шаттла «Атлантис». Он был прикреплен к орбитальному аппарату Галилео и вместе с ним отправился в длительный, сложный и захватывающий путь через всю Солнечную систему. Этот путь был насыщен многочисленными маневрами, петлями и пролетами мимо планет и спутников. Сначала он пролетел мимо Венеры, чтобы получить гравитационный импульс, затем около Земли, чтобы набрать скорости, так называемая гравитационная рогатка. И только потом его путь привел его к Юпитеру. За эти годы, проходя миллиарды километров, аппарат и его зонд спали внутри орбитального модуля, который обеспечивал их защиту и питание. В июле 1995 года, когда Галилео приблизился к Юпитеру, орбитальный аппарат отпустил зонд, который был настроен на столкновение с гигантом. Это был не просто эксперимент, а рискованный и важный шаг, потому что зонд должен был войти в атмосферу и выполнить свою миссию, несмотря на все опасности и сложности. И вот наступил момент погружения, один из самых драматичных и загадочных эпизодов всей истории космических исследований. Маленький зонд, словно капля, мчался сквозь бескрайнюю черную пустоту, где ничто не издавало звука, кроме оглушительной тишины, которая резко контрастировала с бушующими штормами и вихрями, ожидавшими его впереди. В декабре 1995 года он вошел в атмосферу Юпитера со скоростью, превышающий 170 тысяч километров в час, 106 тысяч миль в час, так быстро, что за менее чем 1,5 минуты он мог бы пролететь расстояние, равное перелету из Лос-Анджелеса в Нью-Йорк. В этот момент начался настоящий экстремальный тест. Аппарат столкнулся с высокими скоростями, сильным нагревом, который вызвал трение и зажигал воздух перед ним. В результате этого теплового удара тепловой щит начал испаряться, потеряв около 0,6 своей массы, унося с собой пламя и пыл, а также защиту. Перед зондом вспыхнула ударная волна, настолько яркая и горячая, что достигала температур выше 15 тысяч градусов по Цельсию, 27 тысяч по Фаренгейту, создавая эффект, сравнимый с яркостью Солнца. В этот момент происходило нечто невероятное. В результате сильнейшего нагрева и трения тепловой щит начал расплавляться и испаряться, теряя значительную часть своей массы. Он уносил с собой пламя, искры и пыл, создавая яркое и мощное световое шоу. Впереди зонда образовалась ударная волна, яркая и горячая, как солнечное пламя, достигавшее температуры выше 15 тысяч градусов по Цельсию. Это было подобно взрыву, который можно было услышать, если бы в этот момент кто-то находился рядом, взрыву, связанный с раскрытием парашютной системы. В тот момент, когда раскрылись взрывные болты, высвободилась крышка, которая, в свою очередь, вытянула основной парашют. Это было неслыханным и очень сложным процессом, который занимал всего несколько секунд. В результате ткань парашюта, наполненная воздухом,
раздувалась и начинала тормозить падение аппарата, замедляя его до безопасной скорости. На этом этапе зонд испытывал силу, равную 228 гравитационным ускорениям, то есть G. Для сравнения, среднестатистический человек может выдержать только до 6 Джекеля. После этого зонд был полностью подготовлен к работе. Его датчики были активированы, системы связи настроены, и аппарат начал передавать на Землю первые важные сведения о новом, странном и крайне экстремальном окружении. На протяжении 61 напряженной и очень важной минуты его передатчик непрерывно передавал ценные данные, а его научные приборы и датчики обнаружили и измерили множество особенностей окружающей среды. Эти данные оказались гораздо более удивительными, чем ожидали ученые. Они показывали, что внутри атмосферы Юпитера существует очень мощный радиационный пояс, расположенный примерно в 50 тысяч километров, 31 тысяча миль над облаками этой планеты. Также было обнаружено, что в верхней атмосфере содержится меньше органических веществ, чем предполагалось, и что ветры там бушуют со скоростью около 640 метров в секунду, полумили в секунду. Кроме того, зонд обнаружил, что количество молний и водяного пара было гораздо меньше, а содержание гелия вдвое меньше, чем ожидалось. Все эти показатели, каждое измерение и каждый байт данных опровергали прежние гипотезы и теории ученых, пересматривали их знания о Юпитере. И в этот момент вдруг наступила тишина. Связь с зондом потерялась. Хотя его оборудование и электроника были специально разработаны для работы при очень высоком давлении, до около 20 атмосфер, и температуре около 200 градусов Цельсия, 392 градуса по Фаренгейту. Связь и передача данных были прерваны примерно при 30 тысячах атмосфер, что соответствовало глубине около 180 километров, 115 миль, ниже облаков входа. На этой глубине давление было примерно равно тому, что существует на глубине около 220 метров, 222 футов, в земном океане. Совместно с этим температура там достигала 35 градусов Цельсия, 180 градусов по Фаренгейту, а давление продолжало расти, что делало условия, в которых находился аппарат, смертельно опасными. В таких условиях, при сочетании сильнейших давлений и постоянно растущей температуры, достигающей 35 градусов Цельсия, зонд находился на грани выживания. Тем не менее, важно отметить, что он продолжал передавать собранные данные практически до самого конца, показывая свою героическую и очень короткую миссию. Он дал нам все, что мог, за те минуты, пока находился в этом гипертяжелом и экстремальном окружении, и его передача оставалась активной, несмотря на все опасности. Что же произошло после этого? Вопрос, на который ответ очень прост. Атмосферный зонд «Галилео» продолжал погружаться все глубже и глубже в атмосферу Юпитера, сталкиваясь с все более опасными условиями, и в конце концов был полностью разрушен, испарен и навсегда потерян. Ни взрыва, ни обломков, ни каких-либо признаков аварии, он стал частью атмосферы этой планеты. Его миссия была выполнена. За примерно 1 час он достиг своей цели, проник внутрь планеты, исследовал ее изнутри и передал на Землю все, что смог. Это было сделано в условиях, когда ни один другой аппарат ранее не рисковал и не смог повторить такой подвиг. И до сих пор не было ни одного другого зонда, который бы последовал за ним, чтобы повторить или продолжить его исследование. Между тем, с тех пор, как Джунушкиме, космический аппарат, запущенный в 2016 году,
находится на орбите Юпитера, он продолжает изучать этого гиганта, но с безопасного расстояния, высоко над облаками. В ближайшие годы и десятилетия на очереди новые миссии, такие как JUIC и Europa Clipper, которые тоже будут изучать Юпитер с орбит и с высоты, собирая новые данные и расширяя наши знания. В то же время идут разговоры о том, чтобы в будущем отправить зонд также в атмосферу Нептуна, самого далекого из газовых гигантов. Однако на сегодняшний день никаких конкретных планов или программ по реализации этого не существует. Но несмотря на все трудности, на все опасности и технологические вызовы, мечта о том, чтобы однажды создать более умные, более устойчивые и способные погружаться еще глубже в неизведанный и колоссальный внутренний мир газовых гигантов, живет и продолжает вдохновлять ученых и инженеров. Мы хотим снова отправить туда новый зонд, который сможет пройти намного дальше, чем Галилео, и раскрыть для нас тайны, скрытые в недрах этих гигантов. Мечта – это не просто желание, это вызов, который побуждает человечество к новым открытиям, к новым достижениям и к расширению границ возможного. И, может быть, однажды этот зонд более умный, более стойкий и способный погрузиться еще глубже, отправиться в путь, чтобы вновь и навсегда оставить свой след в истории изучения космоса и раскрытия его самых сокровенных тайн.